Всем привет! Я рада видеть вас на своем канале maminaFazenda.by. Сегодня очередной книжный обзор, и сегодня будет очень классная книга «Общаться с ребенком как». Автор Юлия Борисовна Гиппенрейтер. Российский, отечественный, хороший автор с советской школы, но с очень тонким умом и современным взглядом на воспитание детей. Книга не теряет свою актуальность много-много лет. Я ее лично приобрела тогда, когда у меня просто опускались руки от степени проявления кризиса 3 лет у моего ребенка. Я просто не знала, как с ним разговаривать. И мне, как-то хотелось что-нибудь такое почитать. Я вообще скептически отношусь к зарубежным авторам по педагогике, потому что все их концепции воспитания — это не про наших детей абсолютно. И я просто вспомнила, что есть эта книга, и я как-то, то есть я раньше на нее читала аннотации, анонсы в кратком содержании еще когда училась, но потом я про нее забыла. И вот я ее, в общем-то, как нашла. Нашла ее на Озе, книга бюджетная. Она идет еще вместе, конкретно моя, с диском, с продолжением этой книги «Продолжаем общаться с ребенком». Так, книга написана то есть это частично ее автобиография, про то, как автор воспитывала своего внука, как она находила к нему подход, когда он был в таком полуподростковом периоде. Но книга вообще не о подростках, а о том вообще, как правильно общаться с ребенком, как ему доносить мысль, как то есть объяснить, почему ты этого хочешь от него. Вот именно, то есть книга о том, что мы, мамы, как бы обычно упускаем, то есть почему мы этого хотим от ребенка и как ему это донести правильно, чтобы он нас понял. И вообще вот очень многие после прочтения книги говорят, что книга вообще полезна вообще в принципе, как общаться с людьми. И оно действительно так, особенно девочкам, про мальчиков, как общаться с мужчинами. Вот просто найдете прямой путь, как доносить свою мысль, как короткими предложениями эту мысль доносить. И, в общем-то, книга дельная, книга отечественного автора, что лично мою душу греет. И именно поэтому она зашла на 100%, потому что книга про нашу реальность, а не про всех этих Споков и других авторов. Книги, которых, я вообще никак, например, не могу применить к своему ребенку в большинстве случаев, хотя я их тоже почитываю. Но вот эту книгу я рекомендую просто вот от души всем тем, кто, как и я, например, бился в кризисе вместе со своим ребенком возрастном или просто хочет заранее узнать, как обходить острые углы, как доносить свои слова до ребенка так, чтобы он понимал именно то, что вы хотите сказать. В общем-то, 10 из 10 книга, дешевая, бюджетная, вполне себе в том виде, в котором ее можно подарить. Хорошая книга, очень-очень рекомендую, как и, в принципе, все книги этого автора. Ну а на сегодня это все. Буду рада видеть вас в комментариях. Делитесь со мной вашими книгами по воспитанию детей. Какие книги вы читаете, какие книги вам нравятся, какие нет. Подписывайтесь на мои следующие видео, чтобы быть в курсе последних новинок книг. И до скорых встреч на канале. Пока-пока!